Так, видео, значит, посвящено тому, как снять дворник, когда он заскрипел на Renault Duster, вот, 2021 года. Вот такой дворник. В общем, берем, снимаем дворник, вот так отводим его вот так, в таком положении он стоит, отводим вот так, и в ту сторону к зеркалу давим на него, и он снимает, вот эта перекладина снимается из паза, который там на поводке на машине. Вот. Почему он скрипит? Почему он скрипит? Видите, он не перпендикулярно находится плоскости поверхности стекла. И получается, когда он делает взмах вверх, он не проскальзывает, а вот так, как зубило, дробит. И издавая скрипящие звуки. Вот. Вот эта штука элементарно снимается, то есть резинка отсюда, вот она просто вот тут. Натягиваем его, и она вот, видно, какие-то направляющие там еще есть. И она снимается. Я думаю ее взять, пропарить в кипяточке немного так, чтобы выровнять этот. И просто поменять, что я уже в принципе сделал. Она была вот так, резинка стояла. Я ее вытянул отсюда, переставил вот так. То есть сейчас она вниз находится. И она по собственным весам, когда будет вот так, уже выровняется, я думаю. Или может сейчас кипяточком выровняется. И все, и не будет скрипеть. Вот, то есть просто она отсюда снимается. Можно даже резинку покупать где-то на Алиэкспрессе. Без проблем. Так, и вот так протерли спиртиком. Поменяли стороной резинку. И все, ничего не скрипит. Сейчас вот. Вообще тихо-тихо. Из салона. Хотя если на улице ничего не слышно, то в салоне тем более. Ой. Все. Вот. Еще добавим. О. Прекрасно, как завода. Как завода работает. Прекрасно. Так что вот так наши дворнички работают. Бандиты ходят. Жизнь продолжается. Все.